вами снова Наталья. Рада приветствовать вас на канале интернет-магазина «Киев-линза». И мы продолжаем мерить цветные контактные линзы. И сегодняшний наш выпуск будет необычным. Мы будем сравнивать две линзы зеленого цвета из разных серий. У нас есть линза Fresh Look Color Blends цвета Green и линза Fresh Look Colors также цвета Green. Обе линзы одинакового цвета, но из разных серий, поэтому они отличаются. Линзы из серии Fresh Look Color Blends предназначены для кардинального изменения цвета как темных, так и светлых глаз. А линзы Fresh Look Colors были разработаны для усиления цвета глаз. Обе линзы мягкие, гидрогелевые. Их можно носить на протяжении месяца с момента вскрытия блистера в режиме дневного ношения. Ну что ж, а мы начнем наш эксперимент с линзы серии Fresh Look Color Blends цвета Green. Итак, я примерила цветную линзу Fresh Look Color Blends цвета Green. Линза действительно кардинально изменяет цвет глаз, благодаря так называемой технологии рисунка 3 в 1. Рисунок на линзе выполнен в трех цветах. Темно-зеленый, светло-зеленый и коричневый или оранжевый. Линза действительно кардинально изменила цвет моего светлого глаза. Ну что ж, а теперь померяем линзу Fresh Look Color цвета Green. Итак, я примерила линзу из другой серии Fresh Look Colors. Признаюсь, я очень удивлена. Я ожидала, что она только усилит оттенок моих глаз, а она полностью изменила цвет. Рисунок радужной оболочки придает яркий и насыщенный зеленый оттенок. А чтобы мои глаза были одинаковые, я померяю другую линзу серии Fresh Look Color Blends. Посмотрим, насколько естественно будут выглядеть мои глаза в обеих линзах. Итак, я померила обе линзы серии Fresh Look Color Blends цвета Green. И я осталась очень довольна. Мои глаза выглядят абсолютно естественно. Отмечу, что линзы Fresh Look блокируют ультрафиолетовое излучение. Кроме того, они очень легко снимаются и надеваются. У них достаточно комфортно. В следующих выпусках я буду экспериментировать с новыми линзами. Подписывайтесь, чтобы не пропустить. Ставьте лайки и задавайте вопросы. До новых встреч!